Царя не пугайте, я не струшу, навстречу к северным ветрам, чтоб охладить немного душу. И не старайтесь удержать, взывая к совести и долгу. Необходимо уезжать мне, ну хотя бы ненадолго. Здравствуйте, дорогие любители путешествий! Как вы знаете, в мае этого года в Гималаях на вершину Лхотза-Среднюю, последний непокоренный восьмитысячник мира, поднялись российские альпинисты. Сегодня эти восходители – гости нашей передачи. Кстати, эта неожиданная и замечательная встреча произошла в Крыму на мысе Сарыч, куда наша съемочная группа приехала делать передачу о 31-м чемпионате Москвы по скалолазанию. А поэтому обо всем по порядку. На скалах в районе мыса Сарыч состоялся уже 31-й по счету открытый чемпионат города Москвы по скалолазанию. Все эти соревнования, начиная с первых, по традиции проходят только в Крыму. Москвичи и крымчане из года в год ради дружбы спортивной и человеческой совместно выискивают и прокладывают все новые и новые трассы на скалах в различных районах Крыма. Именно поэтому чемпионаты так не похожи один на другой, а участвуют в них с удовольствием и молодежь, и ветераны. На этот раз на скальных трассах Сарыча соревновались москвичи и спортсмены Севастопольского клуба «Содружество». Приглашали и других поучаствовать, но... Дело в том, что в данный момент проходит соревнование в Днепропетровске, Кубок Украины. Я приглашал украинских спортсменов, но вот они не смогли приехать, потому что соревнования в Днепропетровске. Ну, очень хотелось бы передать большой привет Калошину, в общем-то, Фантику, так сказать, старым хорошим скалолазам, которые принимали участие у нас всегда. Так что милости просим. Но как бы то ни было, а соревноваться на столь престижном чемпионате всегда было с кем. Некоторые эти молодые звезды скалолазания уже сияли и на мировом небосклоне, а теперь приехали в Крым, на Сарыч, чтобы порадовать друзей, соперников и главного судью соревнований Владимира Коломойцева, который 31 год назад был участником первого московского чемпионата. Он тогда проходил под Ялтой. Если сравнивать с теми участниками, когда мы соревновались, конечно, они более высокий у них уровень, естественно. Здесь многие, ну, почти профессионалы. Здесь вот есть мои воспитанники, 2 мастера спорта, это призеры чемпионатов мира, России. Ну, это ребята, которые серьезно этим занимаются уже, наверное, лет 8. То есть в более юном возрасте? Да, они гораздо раньше начинают. То есть им сейчас там 18-19 лет, они уже мастера спорта, и тренируются они порядка уже 8 лет. То есть лет с 10 они начали. Вот на глазах они выросли. Сейчас уже на хорошем мировом уровне. Однако не будем томить болельщиков, любителей очков, голов, секунд, и сообщим, что в соревнованиях на трудность и скорость среди мужчин победителями стали Поплавский и Воробьев. Среди девушек в скорости первой стала Аня Ракитская, а трассу на трудность выиграла Катя Зайцева. Все они москвичи. Севастопольские же ребята стали призерами в состязании на скорость. Маша Сосновских заняла почетное 2-е место, а Сергей Реу – 3-е. Поздравления друзей, теплые объятия судей, подарки от спонсоров, финансовая поддержка от Федерации альпинизма и скалолазания Москвы, пожелания старших наставников. Ну, пожелать не бросать этот вид. Это очень интересный, такой гармоничный вид спорта. Создаются хорошие команды, коллективы. Ну и они, я считаю, очень интересно проводят время. Это ребята возмужали, окрепли, ну, довольно такие смелые, бесстрашные, сильные, стройные. И обязательно надо, конечно, выезжать на скалы. То есть не ограничиваться вот этими
помещениями, стендами. Это, конечно, хорошо, но без скал, так сказать, отработать технику и научиться лазать нормально без скал невозможно. Поэтому мы используем любую возможность, чтобы выехать на естественные скалы. Чтобы скалолазание было массовым, чтобы в каждом округе, в каждой управе у нас было скалолазание и был скалодром. Но это мы к этому идем, постепенно мы к этому идем. Чтобы меньше было шпаны, меньше наркомании ребят занимались, а чтобы среди природы, вот среди таких прекрасных ребят, девчат присутствовали, занимались. Но я хотел бы успеха в старте и финише, и чтобы дружба между Россией, Крымом, Украиной и другими народами укреплялась. На одной земле живем, одним воздухом дышим. Вот такие мудрые слова президента Федерации альпинизма и скалолазания города Москвы подвели черту под очередным чемпионатом в Крыму. И, кстати, бы вспомнить, что Юрий Павлович Тинин в этом году юбиляр. Ровно 40 лет назад связал он свою жизнь с альпинизмом, а значит, с надежными друзьями. Откроем маленький секрет. Кроме больших забот Федерации, любит безмерно Юрий Павлович свою верную крепкую семью и песни своего друга Юрия Висбора. О мой пресветлый отчий край, о голоса его и звоны, в какую высь не залетай, все над тобой его иконы. И происходит торжество в его лесах, в его колосьях. Мне вечно слышится его многоголосие, многоголосие. Какой покой в его лесах, как в них черны и влажны реки, какие храмы в небесах над ним возведены навеки. И происходит торжество в его лесах, в его колосьях. Мне вечно слышится его многоголосие, многоголосие. Если честно, чемпионат Москвы по скалолазанию в Крыму очень любят молодые спортсмены, а также ветераны и передача «Ветер странствий». А происходит это еще и потому, что где-нибудь на судействе или на страховке под скалой каждый год обязательно скромно сидит или на солнышке дремлет замечательная альпинистская личность, только что спустившаяся либо с Эвереста, либо... И если ее ненавязчиво разбудить, можно услышать вот так просто, сидя на теплых крымских скалах, рассказ о силе духа человеческого в состязании с суровыми Гималаями. Итак, 31-й чемпионат Москвы по скалолазанию подарил нам встречу с Владимиром Яночкиным и Виктором Володиным, которые в составе российской альпинистской экспедиции взошли в Гималаях на Лхотзе-среднюю, доселе непокоренный восьмитысячник. Здесь вам не равнина, здесь климат иной, идут лавины одна за одной. И здесь за камнепадом ревет камнепад. И можно свернуть, обрыв обогнуть, но мы выбираем трудный путь, опасный, как военная тропа. И можно свернуть, обрыв обогнуть, но мы выбираем трудный путь, опасный, как военная тропа. История такая. Значит, Лхотзе средняя находится в массиве Лхотзе, в середине между, значит, в середине между двумя восьмитысячниками, которые уже покорены были давно. Экспедиция, в общем-то, достаточно трудоемкая, и как бы, чтобы получить пермит на среднюю, было очень сложно, и бились, в общем-то, долго.
километрах в 3 южнее Эвереста расположен массив Лходзе. Он состоит из 3 вершин. Лходзе главная – 8516 метров, Лходзе шар – 8386 метров и Лходзе средняя – 8414 метров. Хотя этот район достаточно хорошо освоен альпинистами, тем не менее он постоянно привлекал их внимание, поскольку на Лходзе среднюю еще не ступала нога человека. Эта гора занесена в Книгу рекордов Гиннесса как самая высокая непокоренная вершина мира. Она расположена в гребне массива Лходзе, который обрывается на юг и север отвесными скальными стенами. И достичь вершины можно, лишь преодолев предварительно Лходзе главную или Лходзе шар, и далее пройдя траверсом очень сложный гребень на высоте свыше 8000 метров. Труднодоступно из-за того, что очень острый этот массив, снабженный, гребень снабжен этими карнизами снежными, ну и проходит на высоте свыше 8000 метров, даже свыше 8200, все, там он ниже 8200, по-моему, не опускается нигде. И поэтому, значит, траверс массива почти невозможен. Ну, хотя и многие думали об этом, но пока он нереален. Главная Лходзе была покорена в 1956 году. Попытки пройти южную стену отсчитываются с 1973 года. Стена до сих пор признана одной из сложнейших в мировом альпинизме. Когда-то ее назвали «Стеной 21 века». Этот слоган принадлежит великому Райнхольду Месснеру. Как и многие, он безуспешно пробовал взять эту шельму. Страна, чьи восходители первыми поднимутся на Лходзе среднюю, поставят последнюю точку в вековой истории освоения Гималаев. Цитируя мировую прессу, можно уверенно сказать, что покорение этой вершины является последней сверхзадачей Гималаев. 2 российские экспедиции закончились трагически. Весной 1997 года погиб руководитель экспедиции Владимир Башкиров, которому и принадлежит идея восхождения на Лходзе среднюю. Осенью 2000-го подполковник МЧС России Владимир Бондарев. Ну, а почему, значит, именно российские альпинисты хотели это? Это вот идея принадлежит Володе Башкирову. Наверное, это относится к 93-му году, когда мы были, экспедиция на Эверест была в 93-м году с юга. И мы видели эти вершины. Наверное, тогда Башкиров задумал это все. Вот. И он решил, что Лходзе средняя должна стать российским восьмитысячником, потому что у всех вроде есть крупных таких альпинистских держав свои восьмитысячники, а у России нету. И что значит свои? Ну, это значит, что вот, например, англичане, они с самого начала века решили, что они должны, именно англичане, покорить Эверест. И били в одну точку. Правда, и другие были конкуренты у них. Швейцарцы хотели быть первыми. Вот. У французов есть Анапурна, которую они залезли в 1951 году. А у русских не было. Ну вот теперь есть. Ну, значит, это не так было просто осуществить. Чтобы, так сказать, у нас была возможность работать, и купили пермит, в общем, на главную вершину. Вот. А путь проходил, в общем-то, частично до главной, и потом он переходил на северную сторону туда. Вот. Ну, в общем, то есть, как бы еще в чем сложность? В том, что как бы это все находится в одном массиве, то есть и людей больше, может, привлекал даже Эверест, в общем-то, в какой-то степени. Но, тем не менее, за последние годы было уже туда экспедиций, наверное, 3-4, да, которые, в общем-то, не добились успеха. Ну, я не об этом хотел сказать, вот, а о том, что, значит, первые экспедиции, которые российские, наши, они хотели достигнуть вершины через Лходзе, главное, и траверсировать. Но
значит, были идеи еще и со стороны Лхотзы-Шара. Но все вот они разбились от того, что когда люди выбираются на такую вершину, как Лхотзы, главная, она сама по себе уже достижение. Вот. И когда они видят, что нужно еще спускаться и делать траверс, это очень трудно. Ну, даже сама идея, то есть надо залезть на вершину и там делать какой-то лагерь, потому что пройти за один день по гребню практически очень трудно и опасно. То есть можно еще дойти, а обратно ты не вернешься. Потому что там надо подниматься опять на вершину, на главную или на Лхотзы-Шар. Вот. Ну и когда люди видели, что эти гребни очень труднопроходимы и что требуется какие-то особые силы. Но еще была экспедиция, значит, экспедиция через Лхотзы главную была в 97 году, и окончилась она трагически. Значит, достигли вершины Лхотзы главной, и на спуске Володя Башкиров умер. Но он от больших перегрузок, потому что до этого он сходил с индонезийской экспедицией на Эверест. Успешная была экспедиция. Очень, видимо, перегрузился, устал, не отдохнул достаточно. С 17 марта 2001 года 12 сильнейших восходителей России, руководители команды Николай Черный и Сергей Тимофеев, вылетели в Непал. В команду альпинистов, подаривших России свой восьмитысячник, вошли звезды российского альпинизма, высотники, имеющие опыт сложнейших восхождений на Кавказе, Памире, Тянь-Шане, Аляске, в Альпах и Гималаях. Многие из них неоднократно поднимались на вершины выше 8000 метров. 6 были на Эвересте. Москвич Николай Черный принимал участие еще в первой советской экспедиции на Эверест в 1982 году. 30 марта на высоте 5300 метров под Эверестом был разбит базовый лагерь. Восхождение длилось более 1,5 месяцев. Вначале путь шел по леднику Кхумбу, к южному седлу между Эверестом и Лхотзы главной. 5-й штурмовой лагерь был установлен на высоте 8200 метров. Затем альпинисты совершили 900-метровый траверс снежного склона крутизной до 50 градусов. При выходе на предвершинный гребень встретился внутренний угол, где монолитные скалы не позволяли организовать страховку. Перед самой вершиной путь преградила вертикальная стена высотой около 15 метров. Первым на высшую точку горы вступил Алексей Болотов, Екатеринбург. Следом за его земляки Сергей Тимофеев и Евгений Виноградов, Петр Кузнецов из Красноярска. 24 мая на вершину поднялись Николай Жилин, Екатеринбург, Глеб Соколов, Новосибирск и Юрий Кошеленко, Ростов-на-Дону. А 27 мая москвичи Владимир Яночкин и Виктор Володин, наши собеседники. Из всей экспедиции сколько человек достигли Лхотзы средней? Ну, 9 человек, да, 9. Это, ну, в общем, да, потому что для такой экспедиции, в общем-то, большой успех, потому что, ну, все работали вообще, на самом деле, на эту вершину, и благодаря, конечно, все это благодаря Черному, потому что у него большой вообще огромный опыт вот, проведения экспедиций. Ну, в общем, человек делает то, что умеет, и хорошо. 23 мая 2001 года в 15 часов по местному времени самая непокорная и таинственная вершина Лхотзы средняя, 8414 метров в Гималаях, сдалась российским альпинистам. Она оставалась единственной из 25 существующих на Земле вершин высотой более 8000 метров, на которую до сих пор не ступала нога человека. На другие восьмитысячники взошли альпинисты других стран. Что чувствует человек, когда он поднимается на вершину, куда до него не ступала нога человечья?
Ну, во-первых, как-то чувствуется, ну, не знаю, может, это такие слова, ну, какой-то трепет вообще, как бы, вот в душе, на самом деле. То есть я в прошлом году тоже ходил на Эверест и ходил один, вот, и было достаточно, то есть как-то, вот, когда действительно я как достигаешь вершин, то есть что-то вот прям вот, ну, приятное какое-то, то есть смотришь вообще, то есть все выше, выше только небо. Вот. Ну и здесь тоже, то есть было, то есть вот как бы хотелось, то есть были всякие препятствия. Но мы потом попали уже, мы последние, так сказать, обойми с Володей шли, и была ужасная вообще непогода, то есть ветер был страшный, то есть, ну и как бы уже было частично принято, скажем, решение, чтобы мы вообще прекращали уже экспедицию, сворачивались, то есть нечего ходить. То есть уже сколько, 7 человек сходило, в общем-то, достаточно. Ну, то есть пришлось, так сказать, кремниться, так сказать, уходить от этих, так сказать, всяких вот, хитростей, скажем, да, и, в общем, ну, идти, то есть поставленную задачу перед собой выполнять, скажем так, в общем-то. То, что, ну, говорю, в непогоду, в общем-то, то, что мы и сделали. Виктор, вы сказали, что на Эверест вы поднимались в одиночку? Да, в прошлом году. Ну, тоже так получилось, что как бы погода, когда стоит, то есть еще нет акклиматизации, скажем, а потом, когда уже, в общем, подкрадываешься, все, и непогода там все, то есть, ну, сложный был процесс, и народ, ну, заболевал, как-то отпадал, скажем так, вот, и, в общем, так получилось, что я был на 8300 в последнем лагере один, и, в общем, ну, ждал 2 дня погоды, в общем, сидел. Достаточно сложное занятие, скажем так, потому что кислороду, ну, голодание, то есть, и, в общем, выждал и, в общем-то, рискнул пойти. Так что, ну, а потом вот за Алходзе, скажем так, потому что у нас не было другого, опять же, варианта, потому что, ну, все-таки мы же за Москву, как бы, понимаете, хоть мы и за Россию, да, все, но от Москвы, от региона-то надо все-таки, как бы, мы же тоже что-то умеем, не только, скажем, что красноярцы хорошие, сильные ребята, но, в общем-то, я думаю, что мы не уступаем, в общем-то. То есть, побывав на Эвересте и на Алходзе, средней, непокоренной доселе вершине, вы не можете сказать, где эмоций было больше, да? Я думаю, что на Эвересте было больше. Да, то есть эта гора, она заслуживает того, в общем-то, уважения и, ну, всего то, что они говорят. Хоть и говорят там, и инвалиды-то, конечно, туда ходят, но это достается очень и очень тяжело. То есть это все, можно говорить, что я сходил, это все, это не так будет. Это все вранье, грубо говоря. Потому что, в общем-то, на такую вершину, ну, 2 месяца, на простую вершину, да, люди не будут работать 2,5 месяца. Так что это уже, как бы, говорит о чем-то, правильно? Вот, так что... Ну, я могу объяснить это вот чувство. Потому что Алходзе это как бы было завершение командной работы, Алходзе средние. И тут как эмоции тоже, конечно, есть, но они немножко другого плана. То есть общее дело сделано, вот, и ты тоже оно сделано, а потом, значит, мы тоже ухватили как бы свою часть успеха, то есть залезли. Бывает так, что команда работает вся, а кто-то не заходит. Ну, там, это человеку несколько обидно. Хотя, с одной стороны, он радуется общему успеху экспедиции, но вот. А с Эверестом, как вы видите, вот у меня было в 93-м году, я тоже один заходил, да. Причем у меня там была совершенно ситуация еще, ну, уникальная. Я участвовал в спасательных Да, работах. сначала, значит, я участвовал в спасательных работах и дошел, ну, такая была задача поставлена, с вершины Эверест, южной вершины. Значит, там полчаса ходу до главной вершины, но я не мог туда идти по договору. И остался как бы без вершины. Это было 10 мая 93 года. И потом я выжидал непогоду на 7300.
И только 15 мая я один уже, когда никого не было, ни других команд, ни других стран, с 7300 я сходил вот на вершину и обратно. И, конечно, тогда у меня были чувства такой, эмоции, гордость. И вот это то, что одиночество, один, никто тебе не мешает, и никто тебя не остановит, но в то же время никто тебе и не поможет. Вот, и вся ответственность на тебе. И ты выходишь на вершину в хорошую погоду, это, конечно, интересно, приятно. И пусть говорят, да пусть говорят, но нет, никто не гибнет зря. Так лучше, чем от водки и от простуд. Другие придут, сменив уют, на риск и непомерный труд, пройдут тобой непройденный маршрут. Другие придут, сменив уют, на риск и непомерный труд, пройдут тобой непройденный маршрут. Отвесные стены, а ну не зевай, ты здесь на везение не уповай. В горах ненадежно ни камень, ни лед, ни скала. Надеемся только на крепость рук, на руки друга и вбитый крюк, и молимся, чтобы страховка не подвела. Надеемся только на крепость, на руки друга и вбитый крюк, и молимся, чтобы страховка не подвела. Рубим ступени, ни шагу назад, и от напряжения колени дрожат, и сердце готово к вершине бежать из груди. Весь мир на ладони, ты счастлив и нем, и только немного завидуешь тем другим, у которых вершины еще впереди. Весь мир на ладони, ты счастлив и нем, и только немного завидуешь тем другим, у которых вершины еще впереди. Весь мир на ладони, ты счастлив и нем, и только немного завидуешь тем другим, у которых вершины еще впереди. На этом все. Наша программа подошла к концу. Мы благодарим всех за внимание, кто был с нами эти полчаса, и тех, кто является нашим постоянным телезрителем. Кстати, недавно по электронной почте мы получили письмо от Юрия Езерского, который советует одну из передач посвятить интернетовским сайтам. Мы обязательно это сделаем. И еще одно предложение, чтобы один из выпусков «Ветра странствий» выходил непременно в будний день вечером. Это предложение взято во внимание. А пока всего вам самого доброго. Увидимся через неделю.